А ми тут думали, як би зайти правильно на наступну нашу тему. Ми казали з самого початку, що ми хочемо поговорити про вчорашню епохальну прес-конференцію Віктора Федоровича Януковича. Насправді вона епохальна вже тим, що це все на все третя прес-конференція за вже майже два роки при президенті президента при владі. Але насправді в нас є наш колега Мустафа, і ми тут подумали, що вже його представляти. Як він сам. Може представитися доброго ранку. Доброго ранку. Ми Стефана є у нас в гостях. І я дуже багато. Ти вчора так став зіркою у Фейсбуку і, і, і на телеканалах. Всі про тебе говорили, що ти таке от питання поставив круте. Але ми от таке сьогодні помітили зранку з Андрієм. Музика, оця, ти пам'ятаєш, під яку музику виходив Янукович? Mm -hmm. То вона не здалася знайомий no, я Не я слышала там що вирішити. Та, може би в США, ну как ну, знала, останні акорди ще так нагадав. Отже. Власне, як враження від самої прес-конференції насамперед, багато ви, ну, багато говорили про те, що можуть бути там якісь обмеження, не, не дадуть задати достатньо гострих запитань. Що запитання готували заздалегідь. Ну, власне, ми бачили, як, скільки б запитання задавали там ці представники регіональних ЗМІ. Якщо ну, ну, так бути справедливим, то насправді, то прес-конференція проходила в цей раз, вона б проходила намного краще, ніж в прошлый раз. Тому що. Во-первых, все-таки пресс-служба пошла к нам на встречу, мы делали формат тот, который был раньше. То есть порядок вопросов определяли журналисты, вопросов действительно не задумывали заранее, никто не спрашивал, кто что будет спрашивать. Это касается национальных телеканалов и национальных СМИ. Что касается региональных, то по сравнению с тем, как задавали вопросы в прошлый раз, то этот раз, наверное, были очень жесткие вопросы от региональных журналистов. Потому что, да, потому что в прошлый раз, я помню, вопросы Виктора Федоровича, когда же у нас будет хорошо, ну, были похожие, да, но все-таки оно было более-менее ну, более-менее сглажено. Но тут надо всегда понимать, что наши коллеги, которые в регионах, они в совсем других условиях работают. Их приводит обл. администрации их э, там контролируют. И, очевидно, если здесь что-то происходит не так, мы к ним не дотянемся там, в регион, чтобы помочь им как-то, если в случае у них будет конфликт с собственником. А собственник, как правило, это местный депутат или бизнесмен, который полностью зависит от власти. Ну, так случилось сейчас. Поэтому в ситуации... автоматически Да, если правильно запитание, это может автоматично означать и Да, Конечно. И а, я, я их понимаю. Другой вопрос, что зачем это вообще нужно? То есть, вот я до сих пор не могу для себя понять, зачем пресс-службы президента, региональные СМИ на этой пресс-конференции, поскольку, поскольку они и так задают им вопросы, когда президент приезжает туда. Поэтому мне не очень понятно. А в целом, ну, нормальная пресс-конференция. Твоє питання, яке поставив ти ти побачив у ньому якусь погрозу? Дуже багато говорили. я Хотіла спитати, чого ти без охорони? Бо багато хто говорив, що тобі вже тепер щось загрожує. От Сергій Лещенко, наприклад, на своєму блозі написав, що якщо це і не була пряма якась погроза, і Віктор Янукович так не мав нічого поганого на увазі, то це можуть скористатися інші, наприклад, опозиція, яка там завтра щось зробить з Мустафою. Для, для тих, хто проспав все вчора. Сьогодні зранку, там двічі ми цей сюжет показуємо. Я коротко скажу, що Мустафа запитав президента. Ми можемо показати Можем показать? Давайте покажем, что у нас в Крыму Вам задан следующий вопрос. Вы сегодня сильно очень много раз заявили о том, что в стране плохо с экономикой, что действительно люди еще не чувствуют улучшения жизни, и что у нас нет денег бюджета, бюджете ни для чернобыльцев, ни для афганцев. В то же время мы видим все каждый день, в свидетельстве того, как улучшается лично ваша жизнь. Мы видим, как вы арендуете вертолет за миллион долларов у фирмы, которая по расследованию украинской правды принадлежит или контролируется вашим сыном. Мы знаем о том, что в Межигоре продолжается строительство фирмами, которые также контролируются вашим сыном. Скажите, в чем это несоответствие, в чем секрет успеха, почему в стране плохо, а у вас все так хорошо? Спасибо. Я, я вам скажу, то, что вы так бурно развиваете, меня это абсолютно мало интересует. И скажу, по какой причине. Потому что я очень мало имею времени, знаете, для наслаждений. Очень мало. Вчера, например, я около трех часов ночи приехал домой, и сегодня встал в шесть часов утра. Да, позавчера это было немножко раньше, и так далее. Поэтому о какой сладкой жизни вы говорите, я не знаю, там, и обсуждаете все время тему моей семьи. Я вам хочу сказать, что я вам не завидую. Мы с вами друг друга хорошо знаем и понимаем. Пожалуйста, наступное вопрос. Да, наступное вопрос. Чего все смеялись? Там кто-то, ну, кто-то да, что-то да, сказал в зале. Да, ну, зали, что, -то, что, -то, я... что там, на самом деле, когда пролунало вот это президента, я вам не заздрю, то кто-то запитал там за это погроза, что-то что погроза, что такое. Я бы, на самом деле, начал чуть с другого. Дело в том, что, ну, вот, даже сам факт того, что вы меня пригласили на эфир, да, он достаточно грустный потому что всего лишь за каких-то там полтора-два года мы уже почему-то такие вопросы на пресс конференциях для нас стали чем-то таким необычным если вспомнить пресс-конференции ющенко и пресс-конференции тимошенко даже два года при всем том что там были и точно такие же проблемы и согласования и так далее острых вопросов было намного больше и такие и, и, я не помню геройского вопроса который вот мы вот пресс-конференция после которой мы журналист который задал вопрос стал героем но это бред. Ну, то есть, по сути, это сама ситуация абсурдная. И сюр, в котором мы живем, мы сами даже не осознаем, насколько мы плавно в него верим, и уже как бы согласились с этим, что так есть. Что касается там самой пресс-конференции и того, что э, были угрозы или нет, я вот всю ночь думал, что же он хотел сказать. Вот правда, мне действительно по-человечески было mm -hmm. интересно. Я действительно не очень верю в то, что этот человек угрожал мне кажется да я думаю что знаете это было два варианта первое он наверное хотел сказать что я же вам не завидую да мол mm -hmm. типа вот вы мне завидуете а я же вам не... вот эта частичка же она его и подвела стына к слышался в голове сейчас да, возможно вышла с другой стороны да? может быть он хотел сказать что не, не завидуете мне да? вам mm -hmm. ничем не завидовать потому что мне так плохо живется. Но сам факт, что он начал нервничать по этому поводу, вот для меня это более показательно. Значит, действительно это задело, значит, действительно это важно. Значит, действительно этот человек сам понимает, что есть некоторые несоответствия в том, о чем он говорит, как живет и как это представлено в обществе. Поэтому я не рассматриваю это как угрозу. Что касается самого факта вот этих слов, он неприятен только одним. На самом деле, когда я там стоял, мне, честно говоря, не было не страшно, было смешно. Ну правда, по-честски смешно. Я помню, что там смеялись. Может быть, с места это выглядело по-другому, но мне, когда я стоял, мне человеку прямой вопрос. Я ожидал, ну чего угодно. Больше всего я ожидал. Да, вот я ожидал. Честно, я готовил три вопроса на пресс-конференцию. Один из них касался коррупции и того, что происходит в стране, но он вылился не во что-то, как в моих мыслях, он не вылился в вопрос, то есть надо было просто констатировать, что в стране все плохо. Uh -huh. Это был первый вопрос, второй вопрос вот тот, который я задал, и третий вопрос я хотел, честно говоря, я думаю, сейчас уже больше думаю, что надо было тот вопрос задать. У меня был вопрос, я хотел сказать, Виктор Федорович, вот вы когда говорите про дело Юлии Тимошенко, вы все время там пеняете на то, что у нас плохое законодательство, плохие суды несовершенная судебная система, но вы сами ничего не делаете для того, чтобы это улучшалось, и суд не стал более там, не стал пользоваться большим доверием. И в этой ситуации у меня просто прямой вопрос: вот вы подумали, как, как вы будете защищать себя, членом своей семьи, сына там, Азарова, Клюева, через 7 лет? потому что вы вот столкнетесь с точно такой же системой. Мне интересно было, что он ответит. На свой вопрос, который я задал, я ждал, честно, откровенно говоря, я ждал только одного ответа, что он скажет, вы знаете, да, в стране очень плохо, у нас есть диспропорция в том, как тратится там, на органы власти и на людей, мы это исправим в следующем году. Ну вот это было бы нормальный, ну, журналистский жаргон, съезд с темы, да, но это было бы нормально, я бы это воспринял. Кивалиш, что президент был не готов изолировать все эти вопросы, мне были заскочены. А я думаю, что это, знаете, вопрос, который невозможно подготовиться. Вот вопрос mm -hmm. в том, что он в принципе, вот ведь в чем, в чем ведь почему это вот резануло, да? Именно в том, что вопрос, который по сути это касался страны, он воспринял как личный. Ведь вопрос мне, честно, мне не интересовало, почему, есть ли у него миллион долларов, откуда он их берет, или там, правда ли, что в вертолете там есть джакузи, или, может, его нет. Mm -hmm. Вопрос ведь был в том, что в стране плохо, да, а вы демонстрируете, что кому-то в этой стране хорошо, и это делаете открыто. Ну, ты зашел на какую-то особистую территорию, сгадав сына, и очевидно, это так выбыло зерновагло, можно. Ну, понимаете, если бы сын президента был человеком, которого никто не знает, вот, ну не знаю, как жену, да, как супругу. Вот, я считаю, вопросы про его супругу, они могут касаться только одной области. Почему он на официальных мероприятиях uh -huh. бывает без супруги? Но спрашивать о его отношениях, почему он с ней не живет, почему она живет в Донецке, а он здесь, правда ли, что у него есть другая женщина, которая живет в Семежегоре, эти вопросы не некорректные. Ну, ну, скажем так, для политического журналиста. Звучайно. Поэтому а тут не было ничего личного. Это, сын президента открыто, публично заявляет о своих успехах в бизнесе. Он купил в этом году банк за 100 миллионов ну, с уставным капиталом. Ну, Це ж від публічна акція, що це повідомляє в працює. Це в той час, коли, наприклад, звертають діяльність іноземні великі банки зараз в Україні, тому що їм тут важко займатися бізнесом. Да. І Іде приходить на фоні, того, що всім іншим плохо. Угу. Ти чекаєш продовження цієї, історії, що президент пояснює, ну скільки почалася ця вся дискусія, ці всі розмови, якісь підозри, що він просто зробить якусь заяву і скаже, що нічого такого не мав на увазі. Це було би бы правильно, мені кажеться. Тому що є э, такий момент. Он все-таки президент. Да? И, э, полнота полномочий, которые у них есть, и, и, и сила этих полномочий, они могут, там, не знаю, заронить сомнение в том, что человек может использовать эти полномочия. С одной стороны. С другой стороны, я не уверен, что сейчас нужно больше бояться там, президента лично. Я думаю, что больше, если можно бояться, то есть много людей, которые бы наоборот хотели быть его оппонентом. И в ситуации, когда возникает очевидный просто, ну, вот ситуация, когда вот что бы со мной ни произошло, мы говорим просто, даже если я там попаду под машину просто по своей вине, то очень многие люди, ну, естественно, понятно же, Виктор Федорович сам на машине или там, не знаю, сына послал. В этой ситуации вот не допустить эту провокацию, чтобы не могли ни оппозиция, ни люди, которые в его команде, которые к ним плохо относятся, mm -hmm. это же ведь нормальная ситуация, воспользоваться этим. Правильно было, если бы он как-то это объяснил. Ну, ну і для нас журналістів важливо, щоб голос Мустафи не був поодинокий. Якщо кожен задає гостре запитання, то воно не не випадає. просто. Або якби наступний журналіст запитав, то ви що, погрожували, і зразу би це з'ясувалося на прес-конференції. Не було б цих розмов. Словом, корпоративна солідарність тут якась має бути. Ми всі чекаємо насправді від президента, що він якось це пояснить. Ну було би логічно. Дякуємо, Мустафінаєму, що так рано прокинувся. іде відпочивай е, в нас реклама.